Так, подписчики. Стирка уже завершилась. Вот она мигает красным. Типа готово, наверное. Не знаю. Походу готово. Давайте смотреть, сука, ну воняет. Пиздец. И шо? Бля, ну только не говори мне, что вот так вот. Я заебался уже эти машинки возить. Ой, бля. Честно говоря, сука. Тут вроде воды нету, там воды нет. Хули ты мигаешь? Причем эта шляпа открывается, теплая, все. А вот эта шляпа не открывается.